Так, всем привет. Значит, столкнулся с такой проблемой, что на приоре моторчик отопителя стал сильно шуршать, греметь. В итоге, если так и оставить включенным, то горят предохранители. В общем, разобрал я его, снял, разобрал. Так, что значит мы имеем? Вот верхняя втулочка стоит вот в корпусе. Так, вот такая втулочка. Вот, она стояла у нас вот здесь. Поехал на рынок, искал такие втулки, нигде не нашел. Обзвонил магазины, в магазинах тоже сказали, таких втулок нет. Покупайте моторчик в сборе. В сборе он стоит у нас от 1500 до 1900. Вот. Потом пошел в магазин, подшипники купил. Вот два таких подшипника. 8 на 16 и высота 4 миллиметра. В общем, ну, купил два на всякий случай, потому что вот этот вот менять втулочку я не буду, он хорошо сидит, а вот эту вот нижнюю ее разбила. Вот, засунул ее сюда. Вот эти вот лепестки отогнул пассатижами, подшипник туда ставил и обратно их загнул. В принципе, подшипник стал как родной. Вот, по центру ничего не центровал, вот как он стал, так и стоит. То есть садится отлично. Так, добавляем вот сюда, вот мы одеваем еще вот втулочку. Ну, втулочку или шайбочки, набор высотой 4 миллиметра. Потом вот эту крышечку одевается. Так, ну вот, собрал я все. Так, в итоге что у нас получилось? Так, вот здесь вот здесь стоял 3 шайбочки. Вот они такие тоненькие. Ой. Так, в общем, 2 я снял отсюда и 2 снутри перед подшипником. И то есть получается 4 миллиметровую по высоте. Вот я поставил втулочку, она чуть была большая. В итоге я снял вот 4 шайбы. Денис, дай деньги. Так, вот они все 4. Ну, получается сколько? Ну, миллиметр тут. То есть можно втулку 3 миллиметра ставить, шайбочки эти оставлять. Просто у меня была такая втулка, я не стал ничего делать, шайбу убрал. И все. Сидит ровно, не шатается, крутится. Будем собирать дальше. Так, двигаемся дальше. Вставляем моторчик на место и проверяем. Так, ну вот, моторчик поставил. Еще не до конца все установил, закрыл. Решил попробовать. Включил. Вот сейчас на 4 скорости работает. Не шуршит ничего. Все, собирайте, ремонтируйте. Счастливо.